Щелкаем торпедоносцев как семечки. Да, бой получился удачный в этом отношении. Хотя попасть иногда в них очень трудновато бывает. Кукурузник сбил. Но это не я, это зенитчики. Да, растений 4. Такой я молодец. Ниндзя. Ай! Ай-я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 й. Бах, бах. И не утонул. И не утонул. Вот так вот. Торпедники иногда подскакивают незаметно. Из-за кустов, из-за горок. У корабля крен, что скорее всего потонет. На, все, еще одна торпеда его добила. Торпедники мне отомстили. Жестоко отомстили. Видите, одной торпедой всего лишь. Япоша меня срезал. Ничего, месть моя будет жестока и кровава. Пока на втором месте, можно сказать, один из лучших я бойцов в этом бою. Так их лупи, дядя Саша, лупи врагов советской власти. Давай контру всякую мучить. Пока, Никита, пока. Пока, дядя Саша, ответил Никита. Не, меня убил не Никита Егоров, меня убил кто-то другой. Но не успел он Никите Егорову спину прикрыть. Так, а где я, красивый? Я на другом кораблике плаваю. Вот он, мой красавец. Мой плавающий танк двухбашенный. Все враги за горкой, за камушком. Не достать мне их из пушечки. Надо выплывать из-за камушка, чтобы щелкать врагов как семечки. Ну, попади, дядя Саша, попади. По самолетику.
Еще один торпедник на меня вылетел. Как-то я забыл про миномет. Но впритык. На. Угу. Жалко, ты сам ее не словил, дружище. Донутрок. Или кто-то там, как оно. Как он. Помог самолетику сбить противничка. Попаду, не попаду. Попаду, не попаду. Сбил. И он меня, наверное, тоже сбил. Не. Ну, смотри, вывернулся дядя Саша. И получил профессионала. Все. Меня уничтожили. Следом за Дарнье летел. Кто-то там еще и потопил меня или нет? Это я потопил торпедничек, корабличек. Злые враги. Я на другом корабле. Скатился я со второго места до какого? До пятого. Валь. И не успеваю доплыть до какого-нибудь противника, чтобы себе повысить, поднять себе свой, так сказать, рейтинг. Потому что люди бодрые попросыпались и глушат врага, как тараканов тапочком. Ну, хоть по кому-нибудь дайте еще пальнуть, хоть разочек дайте пальнуть несчастному. Где враги? Где мои враги? Проклятые враги безвозвратно. Ну, бабай, давай, хоть по нему постреляй. Не дали.
Ну попадишь по нему, а? Мимо. А кораблик-то мой уже битый. О, давай, давай, мочи, мочи. Все, бой закончился. Так, а это как раз тот яроплан, которого я сбил. И мне интересно, сбила его из чего. Вот он где-то там на меня уже где-то выходит, целится. Вниз нырнул. Зачем он так близко ныряет вниз? Пытается уйти за островами. Он выходит, выходит, целится, притом выцеливает именно меня. Вот, видно, допек. Может, я его там где-то подстрелил до этого. Может, посмотрел, кто больше всех набил. Вот он выходит на меня. Раз прошел снаряд мой. Непонятно. Дело в том, что тут зенитки все бьют с моего борта. На, вот кто ж, чем я попал. К сожалению, непонятно абсолютно мне. Ну, промазал он. Промазал. И утоп. С честью, так сказать. После морских просторов немного, так сказать, бескрайних горизонтов неба. Вот. Полетаем на аэропланах. П-8 всем хороший самолет, бомбовая нагрузка замечательная. Хотя сравнивал пятитонку и 4 однотонки. Вот 4 однотонки, уверенно, с одного попадания разбирают базу. А пятитонка не добивает ее. Не добивает с одного раза. Ну, сейчас у меня стоит другой набор бомб. По-моему, полутонки. Потому что я охочусь не на базу, а охочусь на наземную технику. Это все попытки набить за сколько-то боев 25 единиц наземки. Хотя невнимательно прочитал задание. В задании было сказано набить наземку при помощи штурмовика. Вот, а я парился с бомберами. Ну, правда, недолго. Накануне вечером злоупотребим шипивом. Я в этот день, когда запись это делал, вернее, когда этот бой летал, сильно много не летал. И не играл вообще. Потому что гибкость по всем теле как-то образовалась. И захотелось мне полежать, поперекатываться сбоку на бок. Да, ну насчет П-8. Всем хороший самолет. Но я не знаю, может надо управление переделать с мышки на вот чего, на клавиатуру. Потому что если он нырнет, он начинает клевать носом, и абсолютно невозможно прицелиться бомбоприцелом нормально. Больше я таких не видел вариантов полета. То есть не пикирующий он явно. В данный момент, конечно, пикирующий, но не под управлением. Да, 6 единиц техники, 1 самолет сбит.
Тут 6, по-моему, своих родных бомб стоят. У нее 2 однотонки и 4 полутонки. То есть набор достаточно хороший. Можно, как и по наземке, неплохо бомбануть. Не, ну конечно, если больше бомб на это самое навешать, то можно и больше техники набить. Ну, как правило, бомберы без прикрытия долго не живут. А этим можно в случае чего и наземку бомбануть. 6 бомбочек все-таки как-никак. И базу он тоже практически полностью. Ну, не разбирает с одного попадания всеми 6 бомбами. Шестимя. Но тем не менее выбивает ее конкретно. Ну, наша задача попытка набить побольше наземной техники. Ай, чуть землю не клеванул. Ну, кстати, вот да, 4 единицы техники сбил, хотя 6 бомб выкинул. И вот меня уже разбирают. Уже разобрали меня в Утрехт. Так что, да, это так. Если повезет очень сильно, если враги там где-то далеко будут, то можно налетать там 4 и 5. Да ну, были вылеты, когда этими бомберами умудрялся 2-3 базы разобрать. Притом одним П8. И враги не проклевывались никак. Вот мой ил. Вот мой ил второй. В принципе, непоганые машинки. Бронетехника легкая из пушек убивается на раз. Конечно, бронетехника тяжелая, танки бронированные тяжелее выбивать. Ну и подвеска разная бывает. Бывает с ракетами, бывает 4 бомбы. У этого 2 бомбочки. Посему он особо много набить не может. Ну, если повезет, одной бомбой один танк. Один танк или дот. Вот. Вот тебе и на. Разбился. Хотя тоже непонятно. Бомбы скинул, вроде бы должен был попасть, да? Не попал. Не попал. Ну, попал. Потому что рядом с самолетом, ну, там эта техника валялась подгоревшая. А почему не зачислили? Или все-таки не попал? Ну, хрен с ним. Хотя, по идее, прицел был вот он рядышком. Ну, не повезло. А этот с ракетами. Но ракетами я стрелять как-то не особо научился хорошо. Очень, когда редко я ракетами попадаю по цели. Чаще всего из-за ракет я носом в землю врезаюсь. Хотя сейчас из-за бомб врезался предыдущим самолетом. Бетонированное укрепление. Дот бункер. В бункере тяжело, пушками не выйдешь. Не попал, да? Классно. Вроде бы все, прицел был на нем, не попал. Что самое прикольное, на штурмовиках очень часто случается такая хель, когда на низкой высоте идешь,
сбрасываешь бомбы, и твои же бомбы тебе там хвост отрывают или еще что-нибудь. Уже сколько? Рассыпали меня. Все, пока я там кого-то пытался расстрелять безуспешно. Меня дрынкнули с легонца. Полетел рожина. Ну, все равно мы побеждаем. Мы победяем. Это, по-моему, последний вылет на этом ла. Я его потом заменил на ила. Взял своего яла, заменил на ила. Ну, то если бомбочки весели помощнее, хотя тоже так. Единственный недостаток на штурмовиках, на бомберах — перезарядка быстрее происходит. Битва в закоулках. Да. Такая местность замечательная. Бух. Врезался в меня в торпедник и, наверное, носик повредил. Обидно мне за своего торпедника, союзничка. Что-то с переключением камер совсем не то творится. Да. Что-то я такое словил. У меня крен пошел. Офигительный. Ну да, затопление пошли. Отремонтировались, пошли откачиваться. Кто меня так тиранул? Это загадка. Бабах. Кто это там? Зад мне въехал. Да, попытки попасть, находясь в крене, заканчивается хренью. Добивают, сволочи. Добивают вовсю. Она прошла мимо. Врешь, не возьмешь. Потопили меня. Все-таки добили. На тебе. Месть не заждалась. Кто-то тебе отомстил за дядю Сашу. Да, получил. Ксеноцеф. Ксеноцеф получил награду Мститель. Убил моего потопленца, то есть убийцу. Спасибо тебе, друг и товарищ Ксеноцеф. Так, плохой результат. Плохой дядя Саша. Плохо плавает. Не хочет побеждать. Ух. Сбил самолета. Из чего, правда, сбил?
Морской охотник прячется за камушком. Ой, опачки, вылез. Думал, сейчас. Сейчас. А тут дядя Саша косить никак попасть не может. Не попадешь, блин, на. Мимо. Все мимо и мимо. Вообще вор. Неудачный. Ой. Дядя Саша подрасслабился. Торпедник выскочил. Кавалер Золотого Креста. Павел Ушаков. И почему-то на немецкой технике. Такая фамилия. Ушаков. Павел Ушаков. Минами сейчас пытаюсь, не получается чего-то. И свои на линии огня все время все. Кто-то потопил его, Павла Ушакова. Без меня. Ринос, Номикос. Рик, что ли? Бабах. Вот это меня кто-то гупнул. Гупнул меня совсем даже не самолет, а вот этот катерочек. Все. Кто-то доплыл, да, доплыл до деревянного причала. Я сбил самолета, уже находясь на самолете, хрен его знает где. И получил спасательную награду на водной технике. Ну, скорее всего, просто самолет горел, падал. Он только сейчас упал, когда уже и мой кораблик утонул. Одного подпалил. А второго уничтожил. Ну, как-то так. Уже 2 самолета, 3 корабля. Уже немножко получше результат. Еще подбил И-16, но это он ко мне сзаду зашел, его задний стрелок подбил. Эх, промазал. Вывертай, нормально. Там еще. Маневр, конечно, слабее, хуже, чем у истребителя. Поэтому мы решаем вон идти бомбы скинуть, тем более, что бомбы уже наросли. Наросли бомбы. Ай, стреляют сильно мне сзаду, могут летать, долететь. Давай, скидывай. Попаду, не попаду, какаду, не какаду. Ах, все, разобрали мой самолетик. Есть! 4 корабля. 2 самолета. И еще умирая пытаемся. Кто-то подбил врага. Мог бы я еще по нему пульнул. Профессионал 6. Какой я молодец. Какой я молодец-то.
Вот он я вообще-то. Я на первом месте. Я на первом месте. Это не я. Вот он я плыву, красавец. Я на первом месте. Тоже бой кончается, да. И еще один полет. Это полеты на песочнице. Так сказать, школа пьяного мастера. Да я изрядно пива нажрался. Литров, наверное, 6. Поэтому полез на песочнице полетать. Летать на песочнице. Вспомнить молодость. Пошли бомбы. Есть 4 единицы техники. Ух, да. Хороший бомбер на втором ранге. Скоростной, маневренный. В принципе, как штурмовик может работать. Единственное, что у него самостоятельно нельзя из курсовых пулеметов строчить. Наземную технику он с них не бьет. Кстати, непонятно почему. Почему нельзя поставить режим, чтобы он еще и по наземной технике лупашил. Пошли бомбы. Опа. И всего-то один бронеавтомобиль я уничтожил. Я же, да, он чуть-чуть ли не между домами летает. Красавец самолет СБ-2М. Ну и самое главное на этом ранге. Очень долго обычно можно на них летать. Как-то тут сильно другие игроки не агрятся, не отрываются. Редко, когда сразу там тебя с первого бомбосброса сбивают. Чаще всего носишься, летаешь, пока тебя там уже не покоцают вовсю. Кстати, можно даже охотиться на истребков. Пока бомбы там перезагружаются. Пострелял. С лобовой ушел противник.
сзади вышел кто-то. Пошли бомбы. Ай-ай-ай, чуть косею, да? Кто-то скинул. 2 бронеавтомобиля. Тоже неплохо. Даже они не самые лучшие вылеты, потому как изрядно напымшися. Ну, сколько там, по-моему, 8 бомб висит. Подбили меня. Меня подбили. Мы, тем не менее, продолжаем летать. Все. Еще и сбили. Сбили самолета. Да, плохо, что нет тут камеры там на ближайшего противника, там еще что-нибудь. Не хватает инструментария в режиме просмотра повторов. Ой, вот тут одну бомбу только скидывать надо. Попал. Там ПВО на колесиках. Стреляют по мне, как активно кто-то ведет огонь. Я бомблю емку. На тебе. Оп. Уничтожил. По одной бомбочке кидая. Теперь надо куда-то звездовать, где еще есть техника. Потому что этот регион зачищен от мобов противника. Ботов, мобов. Самолет побитый уже, движок один. Выбитый конкретно. Хвостовое оперение. Крыло одно. Нам еще 4 бомбочки скинуть. В общем-то, вот практически весь бой на одном самолете. Правда, команда проигрывает активно в целом. Интересно, дотянул, не дотянул или деревья впиляюсь, но не впилялся. Дотянуть до наземки. Эх, сбили меня такие. Долго он, видать, за мной гонялся. Так, 2 самолета.